Сегодня мы с вами поговорим про кашель и как от него избавиться. Когда твоя семья заболевает, что ты в первую очередь делаешь? У меня есть опыт с моим первым сыном, старшим. Это тот мальчик, который прожил все прививки, который болел всеми респираторными заболеваниями. И с ним я научилась делать ингаляции с помощью самых типичных лазолван, пульмикорд. Я знаю всю линейку воздействующих средств на легкие. И знаю, насколько они не работают. То есть чем чаще ты ими пользуешься, тем чаще они нужны. На втором сыне у меня уже были эфирные масла. И я точно знаю, что прежде чем надевать маску с лекарством, я беру ладони и делаю ингаляции с ребенком. Можно капнуть бриз, это комбинация эфирных масел эвкалипт, мята, равенсара, кардамон, те эфирные масла, которые стимулируют очищение легких. Я капаю ему на футболку, на толстовку, где-то в воду теплую, где он сидит, рисует, рядом ставлю диффузор. Это уже достаточно, чтобы легкие очищались. И кто знает, смесь бриз может стимулировать сильный кашель, прям приступ запустить, чтобы легкие резко выдавали обратную реакцию. Этот процесс можно контролировать дозировками, временем. И мне очень нравятся эфирные масла гвоздики, корицы. Это тоже запускает сильный процесс, глубоко из легких достает. Вот как раз эффект разжижения всех жидкостей в бронхах, чтобы быстрее вывести через кашель. Ладан работает великолепно с любыми видами кашля астматической природы, когда верхний такой сухой, лающий, может быть просто рефлекс, последствия после коклюша, и очень глубокий в бронхах затяжной процесс типа долгой пневмонии, вирусной инфекции, разных видов влажного кашля, который может быть годами от плохой среды внешней, от некого раздражителя клеща, внутреннего паразита. Вот здесь тоже кашель может быстро доставаться из легких. Как сиропы от кашля помогают, если я их проглатываю внутрь, а не вдыхаю? Очень классный вопрос, потому что это влияние на весь кровоток и лимфоток. Легкие, это, как и все органы, окутан кровеносной сеткой и сеткой лимфы. И это идет постоянный обмен веществ. Если ты принимаешь что-то внутрь, то ты влияешь на качество лимфотока и кровотока. То есть именно в жидкостях начинают находиться те вещества, которые воздействуют в легкие через кровеносную систему. У нас же идет постоянно кислородный обмен. Ты вдохнула, выдохнула. Газообмен происходит через жидкости. И принимая внутрь через кишечник, у нас все всасывание всех лекарственных веществ происходит через тонкий кишечник, сразу попадание в лимфоток и кровоток. И ты, в принципе, 20-30 минут уже воздействуешь на легкие. Почему, если у ребенка начинается малейший кашель, его сразу отправляют на рентген и назначают кучу лекарств? Так и есть, потому что легкие, с ними сложно договориться напрямую. То есть, если горло болит, можно как-то выключить эту боль. Если температуру можно сбить, а с кашлем вот такого прямого воздействия нет. Лекарства, которые разжижают мокроту и позволяют быстрому выведению. Но точно так же работает, например, большой объем жидкости и движение. И чтобы легкие очищались, нужно прям двигаться, лежать нельзя. С другой стороны, легкие могут в микроальвеолах, в маленьких вот таких уголках, в пузырьках накапливать серьезные воспалительные процессы. И вот дыхательные инфекции, они просто очень долго проходят. И боятся, скорее всего, потому что долгий кашель, коклюш, вообще с этим ничего нельзя сделать. Это будет 2 месяца, 3 месяца работы. Последствия после пневмонии, ковид. Кашель может быть лающим, сухим, раздражающим. Почему кашель проверяют, какая причина, там делают КТ, прослушивают. Нужно понять, где сидит кашель. Вверх – спазмы, низ – жидкость, хрипы и, конечно, анализы крови, чтобы понять причину, откуда это взялось. Зная причину, можно, в принципе, быстро разобраться с кашлем. Есть такие блокаторы кашля, спазма. Очень популярная шипучка, АЦЦ называется. Эта шипучка, она блокирует спазм кашля, не убирает кашель, то есть в легких остается все, что было накоплено. Мы не воздействуем на причину, а воздействуем на следствие. И просто шлифуем порыв сделать кашель. Вот это вот вброс. Это же самоочищающаяся система. А эфирные масла работают комплексно. То есть ты можешь и одновременно не заглушать позыв к кашлю, но стимулировать очищение, воздействовать сразу на иммунитет, запускать процессы выведения продуктов распада по всему телу
и прям видеть эффект. Подышать, уже кашель прошел. Те эфирные масла, которые я перечислила в этом видео, далеко не вся линейка воздействия на наш организм. Есть также эфирные масла, которые стимулируют рост волос, меняют и регулируют артериальное давление, помогают справиться с варикозом, улучшают работу печени и возвращают нам здоровье в полной мере. Выбор эфирных масел – это очень серьезное дело. Я не рекомендую самостоятельно погружаться в этот мир. Специально для вас я оставила ссылку в описании к этому видео. Это анкета, заполнив которую вы сформулируете ваши запросы. Подбирать эфирные масла нужно с ароматерапевтом. Вместе со мной вы подберете нужные эфирные масла и возьмете нужную инструкцию, что же сделать с этими эфирными маслами. А те, кто давно уже знает, что эфирные масла – это очень хорошая помощь для нашего здоровья, я вас приглашаю в свой телеграм-канал, где я часто делаю эфиры с аудиторией и показываю, как же нужно применять ароматерапию каждый день. Ссылку на канал оставила в описании к этому видео. У меня есть личная история из своей практики. Как-то на пробежке мы встретились с моей коллегой, ароматерапевтом. Мы бежим, и Олесь, привет, бежит и постоянно подкашливает. Я говорю: Олесь, вот мы с тобой час бежим, а почему у тебя такой кашель? И она начинает рассказывать, что вот у нее затяжной бронхит, уже несколько месяцев, не может с этим ничего сделать. Какие бы только эфирные масла она не пробовала. И я у нее спрашиваю: Олесь, а ты пробовала ладан? Говорит: нет, про ладан я и не подумала. Ей вручаю до завтрашнего дня, я была у нее в гостях, роллер с эфирным маслом ладана. Это уже разбавленное эфирное масло, очень удобное к применению. И пока мы с ней находимся, я ей прям напоминаю: Олеся, ладан, ладан, ладан. И каждые 40 минут она наносит ладан на проекцию легких. Она, естественно, дышит сама. Я ей даже не помогала нанести на спину. Не было никакого специального воздействия. Через сутки у нее проходит кашель. Я ей напоминаю, говорю: Олеся, ты заметила, что ты не кашляешь? Она даже не обратила на это внимания. И с тех пор это один из самых популярных ароматерапевтов в моей среде. Потому что можно много рассказывать и показывать, как пользоваться эфирными маслами, а можно взять это в практику и увидеть воздействие на себе. Вот так это работает. Поэтому смело пользуйтесь эфирными маслами, вводите их в свою жизнь и отслеживайте на себе это прекрасное воздействие. Делитесь этим видео со своими близкими и друзьями, чтобы у них тоже были инструменты для управления своим здоровьем. Ну а с вами была Наталья Шульга, ароматерапевт, парафармацевт. Подписывайтесь на канал и до скорой встречи!